Просторная кухня-гостиная позволяет сделать вам целых 2 обеденных места. Первое – это легкий перекус, и в нашем случае это барная столешница на 2 персоны, либо можно подставить еще 2 стула и будет на 4 персоны. Очень удобно смотреть на город и пить кофе по утрам. Второе место – это, конечно же, обеденный стол с отдельной зоной освещения. И данный стол не только стильный, но еще и функциональный. По умолчанию он у нас идет на 4 персоны, но он имеет возможность раздвигаться и будет располагать уже 6 или даже более персон. Если ваша кухня-гостиная позволяет вам использовать эти 2 зоны, обязательно их используйте. А за качественное исполнение можете обращаться к нам. Ждем ваших звонков.